Кредитний договір це не той документ, який можна підписувати, не читаючи, наголошують фахівці. Всю інформацію щодо умов надання кредиту треба ретельно вивчити. У випадку, коли споживачу незрозумілі умови описані в договорі, він має право звернутись за поясненнями до компетентних працівників банку. Текст договору повинен бути надрукований не менше як 12 12-м шрифтом. Якщо ні, треба вимагати роздрукувати його у зручному для вас вигляді. Обращаем внимание, что банк не имеет права навязывать нашим потребителям дополнительно какие-то товары или услуги к кредитному договору. Например, многие банки предлагают э, страховка жизни, э, страховка от несчастного случая, страховка на случай безработицы. То здесь потребитель должен определиться самостоятельно. Если его это не устраивает, он может отказаться от этих предложений и обратиться в другой банк, где более приемлемые и нормальные Условия. Согласно законодательству о защите прав потребителей, клиент имеет право на расторжение кредитного договора в течение 14 дней. В этот период нужно обязательно обратиться в банк письменно с претензией в двух экземплярах и один экземпляр обязательно зарегистрировать. Но в законе написано, что одновременно вместе с заявлением клиенту нужно возвратить денежные средства, полученные банком. Право на отзыв согласия кредитного договора не применяется относительно потребительских кредитов, обеспеченных ипотекой, на приобретение жилья, а также невозможно будет разорвать кредитный договор, если услуга уже выполнена. Бывает так, что в договоре указано, что она может меняться в зависимости от изменения учетной ставки Национального банка Украины. То законом о защите прав потребителей здесь э, у нас э, тоже есть маленькая защита. Если изменение такое происходит, то должны потребителя-клиента уведомить в течение 7 дней. Если потребитель не получил это уведомление, в таком случае он имеет право оплачивать по той годовой ставке, которая указана в договоре. of